У нас была вот эта пресс-конференция, которую провела Мария Берлинская, утверждая, что она ее провела про Бона, естественно, из-за любви к процессу, к сбойным силам. Нет сомнений в том, что Мария предана делу, то есть и только ради того, чтобы эффективно... У кого нет сомнений? У нас. А что есть? У вас? Ну, вы не обобщаете. А какие сомнения же у вас? есть. У меня есть Мария. сомнение. Ну, как бы я вижу, как бы, что там, где она не может не видеть, кто прав, кто не прав и кто мародер, она прикрывает мародера. Вот этот фарподинг, она прикрывает мародера. Кого она, что, вы имеете в виду? Она, она, она не выглядит дурой. Вот, совершенно. Поэтому она прекрасно понимает, что это афера века. И тем не менее, как бы нашла в себе, как это сказать, решение э, поадвокатствовать по этому поводу. Ну, сказать, что ей потом будет стыдно, я не могу, потому что ей стыдно не будет. Я в этом не сомневаюсь. Вот. Но вот насчет того, что там сомневается, не сомневается, ну, меня не причисляет, по крайней мере, какое-то число. Берлинской я не считаю, что ее мотивом является патриотизм там, или что-то в этом духе. Я даже не сомневаюсь, что не патриотизм. Поэтому меня, по крайней мере, к этому числу не надо приписывать. Понятно. Так, так а кто же мародером оказался, я не могу понять, кого вы имеете в виду? Да, это Firepoint, это афера века. Mm. Просто афера века. Mm. И тут, пожалуйста, у меня в суд. Да, я с удовольствием на эту тему подискутирую в суде. Так, а смотрите. И, и я... у меня есть что показать. Ага. Да. То есть, если там мы Петра Алексеевича решили не втягиваться, потому что не актуально с ним сейчас воевать в судах, <связывая> а с этим я бы с удовольствием подискутировал. То есть это не фигура речи, это как бы настоящая. Нет, это не фигура речи, <связывая> это аферисты, аферисты. Ужас. И все, кто им помогает, либо идиоты, либо аферисты. Ну, я не знаю, скажите мне, похоже на идиотку мадам Берлинская? Я честно мозги, говоря, я, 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 sorry, я не очень хорошо разбираюсь в людях, поэтому мне сложно идентифицировать на лице. Ну не похожи. Вот не я похож. скажу, что вот, не похоже. Ну, да. может, дайки, там все-таки трехзначный. Я да? поверю ну, вашему есть, опыту. Хотя бы 101, да. Поэтому она совершенно точно понимает, кого она тут защищает. Тем более, она сама граномать, там, типа, вот, это, мать. <свят> <свят> вот. То есть, ну, ну, как бы не совсем белая. Там а где-то что-то все-таки понимает, uh -huh. о чем речь.